Витаю вас. Здравствуйте. Витаю вас. А вы из Украины? Тоже мы с вами уже не один раз спилковались. Так, я из Украины с Киева. А это самое. Вы слышали, я сегодня украинскую правду прочитал, что Зеленский сказал, что мы еще будут два-три можем воевать, а при условии, если Европа будет дальше помогать деньгами и оружием. В курсі, да. Ну, щось таке чув, мількало в засобах масової інформації. Е, ну до українська правда. А от е, я от зараз думаю, а що там в других варіантах, крім як 2-3 роки, уже вообще не проглядывається, швидше как-нибудь. Не знаю, бачите, все залежить ще в великій мірі від світової спільноти. Ну, якось, щоб трошки активніше себе поводили, більше санкцій, можливо, якесь більше тиск на ту Росію. А да бо... санкції постійно йдуть, но только що то санкції на... не так сильно, сильно дійствують, як ми ожидаємо. Просто ще знаєте, що... треба ось якийсь орган чи що, щоб відслідковував, щоб виконували ці санкції, припинити той тінньовий флот, щоб не міг ходити. Правильно. Правильно. Наприклад, щоб там через Казахстан, Туреччина, ну, інші країни не могли йти товари подвійного призначення, знаєте ж як? Ніби вони купують торгас... Казахстан, а потім воно переїжджає все до Росії. Вот так бы тут бы, если то все про то бы набогато вот то оно бы набагато все скорее же пришло, Не, но ну, дело в том, что вот я слушал Крутихина, который большой специалист именно по нефтегазовой отрасли, угу. и он считает, что, в принципе, санкции, конечно, не на экономику России действуют, но не в такой степени, чтобы там просто был полный конец. Почему? Потому что все санкции, которые по нефти, нефти газу были, ну, особенно по нефти, они какие-то, ну, как сказать, как он, как, как же он сказал, они придуманы, ну, то есть они не настоящие. То есть на самом деле они есть, Но их очень легко. Ну, їх дуже легко відкрити. В тому плані, якби от не було механізмів обходу, якось би так закрутити гайки. Да. Ну, Останній день, що прийняли проти Лукойла, то ніби, скажімо хорошо. буквально читав перед, перед вами новини, читав, і там ніби вже планує Лукойл свої закордонні активи продавати. Set. Ну да, я, я yeah. про Лукойл читал, что они зарубежные активы собираются продавать, и там это касается Роснефти, вот, но Роснефть э, э, есть дочернее предприятие в Германии у нас, вот, которое э, было взято под контроль национализированного. Ну, вернее, не национализировано, а взято по под контроль немецким правительством после того, как началась война и когда прекратились поставки нефти и газа в Германию. А вот а, это еще было до взрыва северных потоков, еще раньше. А вот и сейчас вроде как а, фактически это управляется государством Германии, да, потому что под контролем а, немецким. А как бы все равно собственность остается Роснефти. И вот сейчас обсуждали, я так понимаю, обсуждал Мерц с, с Соединенными Штатами, что будет с этим подразделением Роснефти, который под контролем Германии уже очень давно, да? а вот а там от, от этого подразделения России ни копейки не имеет. А вот. но там еще один есть момент. Это, это в Германии, да. А есть еще есть еще жиженый газ из России. Жиженый газ, который идет из э, международного консорциума, который принадлежит нескольким странам, там британской, южнокорейской, там и все. А жиженый газ идет не от Газпрома от э, совсем другая компания, как она называется, российская компания там участвует, но в принципе там э, бюджет России ничего не получает от сжиженного газа. И почему-то сейчас борьба идет за этот сжиженный газ, потому, хотя вот эти поставки, э, дело в том, что... Ну, а я, как какая Россия ничего не отримает? Россия продает, продает, то такие какой-то прибыток все равно же идет. Нет, нет, Россия не получает ни копейки. Газ За чей? Это фактичный, фактичный газ чей? Идет на, на погашение долгов. А, новотек. Это называется фактичный Новотек. Фактичный газ чей? Вот по факту газ российский? Российский, который э, сдан бесплатно в концессию до, до какого-то там на, на 7 лет вперед за погашение долгов, за то, что построили завод по сжижению газа и Южная ну, Корея. получается, даже если гасятся, гасятся далеко, борги, да. то получается средо отримывают прибуток. Сегодня Россия с этого а. ничего не понимает. А почему в Норвегии не покупать Евросоюзу, Норвегия, например, тот самый скрапленный газ, что с Соединенных Штатов? Не, ну Норвегия, во-первых, имеет даже трубу в Германии, но ну, это просто не тот объем. Не тот объем. Ну так взбудовать и а, Норвегия, Норвегия с самого начала стала помогать Германии. Вот я с 22 -го года помню, как это было. Не, ну за... а, Путин, а Путин начал шантажировать и Германию, и Евросоюз еще до 22 -го года, в 21 году. И я помню, как он это делал. Вот он под любыми предлогами прикрывал, перекрывал поставки по трубе, а долгосрочные контракты закрывал. Из трех хранилищ, которые находятся в Европе. это там в Северной Германии О, більше, бачите, було три да. роки. То можна було якось збільшити, скажімо, потік того газу або збудувати ще один якийсь не да нельзя було нічого зробити mm. в Германії. Треба надо, надо було раніше думати. Це Меркель надо було думати, що нельзя в таку залежність заходити. Вот, вот кому надо було думати. Ну все, она уже, не уже, только, уже после она Меркель не уже только был и шольц, это пармерц, так что уже, ну, это то ну уже Мерц, понятно, это, но дело в том, что это, это все длилось, да, а вот а сама Украина поступила позорно абсолютно. Началась война в 2002 году, а Украина поставляла до конца 24 года в Словакию путинский газ, а сейчас до сих пор поставляет э, Орбану Венгрию нефть путинскую нет. Это вообще позорище такое. А, ну, бачите, позорище. Не позорище, бо якби не виконали контракты, скажімо так, перед европейскими... Какие контракты? А вы знаете, перед, с кем? перед... Нет. З Угорщиною, з Словачиною, так, то через, нет. через, скажімо так, через Евросоюз был бы тест на Украину, подают суд, что О, она не выполняет свою роль. все. это у вас, у вас тоже вот, в Украине и, пропаганда, которая не говорит. И не ни никакие форс-мажоры бы тут, знаете, уже бы не обошли. Вот, это форс-мажор 100% процентов, потому коли, что у вас договор был на транзит. Коли, вот до, до 31 декабря 1922 вот, года у коли... Махтогаза был договор а с Газпромом. Так все, вот все, договор до, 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 да? выполнили перед словачной Украиной, газ же не качается. Не качается газ. Ну что значит ну, ну, так. с Ну вот так. 31 декабря 24 года, да. А до да, этого... Да. Ну, а до того, того контракт А кто не перекрыл? Кто за это ответил? Кто форс-мажор не объявил? Этот договор был конкретно на транзит газа с Газпромом, Транз... с Путиным был договор, Ні. с агрессором, Ні. который напал. И так само, само был договор, что мы маем постачать вот ту кількість газу Ну, вы договор бачили, читали, вот мне цикаво просто. Да я знаю, что там происходило. Не, требуется Требуется просто газ. ознайомиться, потому что, знаете, газ. я честно скажу, я не читал. Он есть в свободном А есть он в свободном доступе? Вы читали? А сейчас, да, и я еще, я еще когда услышал Зеленского. Я кажу, а вы а, читали договор? А, нет, а я просто смотрел видео, когда Зеленский еще говорил. Это в конце 24 года. Ну, вы дбайте не читали. Мы могли, бы, мы могли бы поставлять и дальше газ, а, а, если это будет не российский газ, а азербайджанский. Ему тогда из Еврокомиссии сказали: ты че парень, кого ты дуришь? Откуда там может азербайджанский газ быть? Там тільки російські. Дивіться, дивіться, до дивіться. мені дуже цікаво, ви договір не читали, але робите якісь, скажімо, такі умозаключення. Зараз, на які слова, де що це, в яких інтерв'ю, де що це було, то, що мені розповідаєте, я не бачив, не чув. Що хтось там з Єврокомісії щось там таке заявляв. Можна з цим якось ознайомитись вас? Є, от. Скажімо, перше джерело, де можна прочитати, подивитись і так далі. Ну, это видео, это видео было, это было видео, где Зеленский в конце 24 года пытался продлить транзит российского газа. Это было где-то, ну, не знаю, начало знаете, декабря, меня, конечно, знаете, примерно. Скажем так, ставление до Зеленского там неоднозначное, але тут зараз ему закинуть не один, бо зараз, ну, не было такого. Не было такого. Не было. Ну ладно, не было так, не было. Да. А что до договора, то треба, знаете, сесть, ознакомиться, прочитать и потом уже делать какие-то выводы. Не вы, не я его не читали, а зараз что-то закидать и так далее. Ладно, я вам заранее скажу, с кем договор на поставку нефти. У Нафтогаза договор сейчас до 2030 года существует с Путиным фактически, ну с рост Роснефть. Вот они боятся нарушить этот договор, что ли. Они вам голову морочат, а вы верите. Я что ну, якщо вас? Голову морочат вам. Добре, и я зрозумил. Что... Так, так. Це, Да, канцлер только Немеччины. Один, другой там на России канцлер. Австрия на России, так что да. А так морочить нам голову. Я зрозумил. Обовязково. Давай. Обовязково с Давай. Давайте, держитесь и коррупционеров убирайте нахер оттуда, из правительства. Они вам только гадят. Ну, Когда ну, другие военные воюют, воюют, а, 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 а какие-то негодяи им военным яйца по 17 гривен поставляют, этих надо убирать к чертям собачьим. Я считаю, это только так должно быть. Все знают, это всех. со стороны все знают, что краще в Украине, что работает. Ну, это просто замечательно. Ну, воры, воры, Министерство обороны воровской, что-то непонятно. Это все знают, весь мир знает. Так, звісно. О, я зрозумів, може... знаєте, я щось спустовувати об... не буду. я, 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 я думаєте, раз кажу. Звісно, Це ні, ні, знают. ні, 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 ні. Ну тільки я не знаю, вам я не раджу, щоб ви йшли там в свій Буденстах чи в, чи в там керували, правда? Я не ну, знаю ну, вашу ну. позицію, ви за Україну, звісно, болить, але. Давайте, я за Україну, але я я проти... Знаю. проти людей, які на українській армії наживаються, з ворують і зберігаються. Так, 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 поводжуся. Моя позиція така. А за Україну, так, да, я за Україну. Хорошо. Всего доброго. Давай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращі бразильської, Колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. О, здорово! Вітаю вас. А, я це відео у тебе. ж блогер, да? Ну, можливо. Слава Украине! Героям слава! Как у вас? Тримаемся! О чем поговорим? Ну, какие у вас есть пропозиции, варианты? Ну, ваш контент какой? Политичный! Политика, война? Все верно! Є вопрос, як я не да, вирушу. Білору... Так, що ви думаєте з цього приводу? Хоча, в принципі, я здогадуюся, але цікаво почути вашу думку. Вельми негативно. Я можу з вами розмовляти мові. Ви це... будете мові. Мене... Це навіть вітається. Навпаки, це добре. Але можемо перейти на uh, радянську. Радянської не існує. Вірмі, друг друга. Та я вас добре розумію. Ну, іди не ви в курсі, так? Що у мене йде запис. Так я... і 18 років. Ні, це добре. Які питання маєте? І що з вашого дозволу я це відео розміщу в себе на каналі? Я даю дозволу. Все чудово. Має я... які питання. Так я от поставив питання да, і ваше ставлення і чому, як ви думаєте, Росія вирішила на Україну. І таке, знаєте, буде ще одне таке ще питання до того всього. Чому влада Білорусі дала дозвіл на проходження російських військ? Ой, ладно, давайте знайте що. Я, напевно, все-таки сколько лет мовчав уже? Ну все-таки, ну я перейду на русский язык, потому что без проблем. У нас все-таки рус... русскоязычного не было столько лет. И вот смотрите, получается так, что вот э, у нас выборы были в 2020 году, у вас майдан произошел в 2014 году, когда действительно народ вышел и сказал, что так неправильно делать. И выгнали и Путина с его верхушкой из Украины, с Януковичем этим поставленным и всем. А потом у нас в 2020 году выборы. И тоже весь народ вышел, но тут резко подошел Путин и сказал, не, мы вторую Украину себе не позволим. И уже, знаете, были даже свидетельства такие, что вот когда были выборы, уже колонны БТРов стояли на границе между Беларусью и Россией. А потом всплывают такие факты, что всех протестующих, э, которые были задержаны в 2020 году во время выборов, пытались э, беркут. ФСБ российская. Белорусы отказывались белорусов. Именно бежавшие украинцы и ФСБшники. Там людям и бутылки засовывали, и дубинки, и до синяков черных. И как вы думаете, вот сейчас нормальные белорусы могут к этому относиться, ко всему? Я ж не знаю, вот я не знаю, разумеется. Вот вы спросите, как мы относимся к этой а не как. Россия это окуп***й, тире террористы, тире и и это можно многоточие ставить после этого есть еще вопрос а для чего я подумал, думаете, Россия на Украину напала? А потому что Россия, Украина выходила из под контроля э, России. Это вот у вас на то время был Янукович, ему даже Насколько я помню, даже кредит выдала Россия. Ну, что ж такое было там, да, там про 3 миллиарда. Это не, это, я считаю, что это не кредит был, это была взятка. Ну, так кого-то. Вот. И Гонорар. после этого резко, вот, насколько я помню, Янукович, у него предвыборная программа была единение с Евросоюзом, вступление mm -hmm. в Евросоюз. А после этого транша со стороны России он резко поменял курс и поехал подписывать бумаги по поводу вступления в ЕЗС. Угу. Вот. И после этого начался Майдан, потому что Янукович конкретно нарушил закон. У вас же там закон есть какой-то о внутренней политике, насколько я помню? что самое Майданозев. Що він порушу. Ні, там, виходить, Майдан почався з того, що він відмовився підписати асоціацію з Євросоюзом, так. Ну, а розвиток подій почався після того, як там, так скажем, не по-людськи розігнали тих мітингувальників, і вже люди просто. Ну, там, Ой, там ну, ціла це... су сукупність факторів, там не тільки через то, там вже ну, просто це, воно вже, вже назрівало. Вже... Если уже власть выдает такой закон, что нельзя ходить в каких-то касках, масках или что. Не больше двух, больше не собираться. Машин это, больше двух это не можно. Так, да, было такое. Драконевские законы были такие, да, в 2014 А у вас какой-то YouTube канал есть, наверное, так, да? Так, есть, есть. Можно название узнать? Да, пожалуйста, Дмитро Украин. А, Дмитро Украина. Потому что я смотрю много ваших блогеров. И Енота смотрю. Витас Веритатис тоже смотрю. Э -э ну и так вот. Квитана тоже смотрю. Вот мне очень нравятся умные вещи говорят люди. Ну, пожалуй, после нашей беседы я тоже от вас подпишу. Доброе слово, подписывайтесь. Ви не ви... В... Та ні, я тільки за. Ви добре, ну усвідомлюйте, якщо і хтось побачить це власне в Білорусі відео? Ну, може, не треба. Нас... Наслідки які будуть. Може, не треба, то у нас в Білорусі, знаєте, э... завтра законно пишуть, що приїдуть і нарушники одягу, чи поїздуть. Ну я про що і питаю вас, ви так? На початку розмови дозволили це все робити, але я думаю, краще перепитаю ще раз. Ні, пишіть. Ні, то все родно. Так, Бо воно не... то записується, публікувати, можна, чи не можна. Ну, да, можна. Бо мені коли, Якщо зайде умовна справа, то я до тітки поїду в вільні, і все. Давай наступним чином зробимо: я закрию вам обличчя. Ви не називалися Ніяк вас звати, ні з якого міста. Я закрию обличчя, вас не буде видно просто. Вірю дякую. Всього най... найліпшого. Добре, дякую. Живе Білорусь! Слава Україні! Героям слава. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка. Підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!